Друзья, всем доброго времени суток. Всех вас приветствую на своем канале, на канале Киса Чечня. Еще раз хочу поздравить вас всех с уже наступившим Новым годом. Со всеми... Ой, чуть поправлю, что-то я неровно. Со всеми православными праздниками, которые сейчас вы отмечаете. Многие делают замечание, то, что мусульманам нельзя поздравлять христиан. Я не могу поступить иначе, потому что меня все эти мои подписчицы, а они 98% христиане, меня и мою семью поздравляют с любым праздником, меня и мою семью уважают. И я считаю тоже необходимым вас поздравить сегодня. Желаю вам крепкого здоровья, мирного неба над головой, всем людям на этой планете, без разницы от вероисповедания, от национальности. Все мы люди, все мы матеря, все мы хотим жить мирно, дружно. Всех поздравляю с наступившим Новым годом, и дай Аллах, чтобы в этом наступившем Новом году все было хорошо, чтобы был мир, главное. Вы знаете, друзья, он уже у нас начался не очень хорошо, вернее, он заканчивался, и встретили мы его, ну вот, знаете, напал на нас сильный грипп. Вот сегодня, в этом лице, в котором я сижу сейчас перед вами, я не была уже, наверное, ну, дней 10, да, друзья. У меня полностью пропал нюх, я вот не слышу еду, запах, ничего. У нас страшный грипп, у нас... Вначале заболела Анжела, самая первая. Ну, я так, знаете, я уже эти болезни все переношу на ногах всегда. Я уже на это внимание не обращаю. Я всю жизнь в дороге, в пути, и поэтому, может быть, то, что мне некогда болеть, это все так проходит. Глаза вон до сих пор красные. И голос, и нос заложен, и все вот это вот. Набрали лекарств разных. Но Новый год мы ночью еще как-то встретили. Ну, как встретили? Вы видели видео, там детишки повеселились, бабушки, мы посидели просто так скромно, вот праздник. Но я просто хочу, чтобы обозначить именно с какого дня мне вот стало хуже. Ну, я думаю, это обычная простуда, как хотя Анжела, у нее вот это вот все полностью, друзья, вот так вот, болячки, просто страшно. Это 100% вирус. По-другому это никак не описать. Это страшный вирус, и уже... Я вот захожу в Инстаграм, везде смотрю, и там вот призывают к тому, чтобы вакцинировались люди, чтобы носили маски, потому что страшный вирус пришел к нам, очень страшный. Но что самое главное, что, ну да, на меня напал, например, я по себе сужу даже. У нас и Софишка, и супруг, все. Единственное, у нас бабушка и Висхам не заболели. А так все. Кто-то быстрее пришел в себя, а кто-то... Мы до сих пор болеем с Анжелой, например. Софишка тоже этой ночью очень сильно кашляла. Но при кашле, знаете, некоторые говорят, что антибиотик нет. Антибиотики этому не помогут. Главное, это обильное питье, проветривание помещения. Это самое главное. Вот. Также мы делаем ингаляцию. Сейчас, секунду. Что я хотела сказать, друзья? Главное, что делаем ингаляцию, даже вот года 2 назад, когда мы заболели сильно именно коронавирусом, и он потом подтвердился, вы видели, я сдавала анализы, вот. Он подтвердился. Мы лечились этим средством, я вам уже говорила о нем. Домашнее лечение – это... Ну, кастрюлька, например, там на литр, на 2 кастрюлька, да, вы наливаете половину в нее водички, туда вы крошите чеснок, ну, зубчиков 5-6, да, мелко, можно через вот эту чеснокодавку, можно на терочку натереть. Далее имбирь, тоже несколько пластинок, ну, пластинок, скажем так, тонко отрезаете, таких круглых примерно, потом меленько их режете, ну, тоже, к примеру, 6-7 штук. И это самое, лимон тоже
два круглые, вот эти две вот эти дольки, их тоже меленько как бы порезать. Ну, можно на 2-3 кусочка разделить соломкой. Вот. Это все довести до кипения, ну, пусть оно там, когда оно уже закипит, пусть где-то минутку оно покипит, много не надо. И когда вы уже снимаете эту кастрюлю, ставите досточку, вот ставлю, мы обычно делаем так, ставим досточку на стол, на эту досточку эту кастрюльку, и туда 1 чайную ложку, нет, столовую, извиняюсь, соды, но не с горкой. И такой эффект начинается, знаете, шипеть начинает она. И вот с головой накрываете с чем-то там теплым полотенцем, либо пледом. У нас такой плед есть, полуторка. Он как бы небольшой, и он как раз нормально, чтобы и дышать этим паром. Многие спрашивали у меня, ну, можно ли детям? Не знаю, не скажу. Мы своим Софишке своей делаю, но когда, знаете, когда немножко вот этот уже сильный пар уйдет, вот тогда и то по чуть-чуть подышала, вышла, подышала, вот именно рот открыть, да, и хорошо вдыхать вот этот пар. Мы тогда, когда мы сильно заболели, мы тогда пришли в себя. Друзья, сейчас настолько сильный грипп, мы, что бы мы ни делали, извиняюсь, мы не могли прийти в себя. И вот сегодня чуть-чуть я утром пила чай с лимоном, я услышала запах там печенья, чего-то такого. Состояние ужасное, знаете, как говорится, из крайности в крайность. Вот вроде бы чуть-чуть стало легче, да? То потом вроде бы уже прошла температура, вроде бы тебе показалось, что ты идешь, уже тебе становится легче, вот, на тебя напал резко вот это горло болеть. Горло прошло, думаешь, ну уже горло прошло, утром просыпаешься с сильным кашлем, тошнота. И состояние такое, знаете, ну не можешь ты ничего делать. Вот, ну вроде бы сказать, голова, да, боль ужаснейшая. Вот это место, где лоб, вот это место просто разрывалось, вот просто. Просто ходить по этому дому не было сил у нас. Вот, до сих пор слабая Анжела, до сих пор в таком состоянии я, уже сколько, сегодня уже 8 число. Просто, знаете, как какие-то тени мы ходим по этому двору. Страшный грипп, вот этот вирус страшный просто. Сегодня ночью тоже София всю ночь прокашляла. Ой, что ешь, что пьешь, ничего не чувствуешь, но все равно стараемся вот это лука много кушать, чеснока много кушать. Вчера Анжела сварила уху с красной рыбы, с форели. И опять-таки, говорят, все вкусно, а я ничего не чувствую. Ко мне не пришел еще нюх, ничего не чувствую. Вот такие вот дела. Вот так вот начался наш этот год. Вот, девочки. Поэтому хотела сделать видео, рассказать вам итоги ушедшего года. Это у меня по традиции было, но в этом году я нарушила традицию. Мне не вышло такое видео, хотя я очень любила записывать это видео. Но оно, скорее всего, будет следующим. Может, мне чуть легче станет. Это то видео проделанное, что сделали, что не сделали, почему не сделали, итоги уходящего года. Я его не записала. И вот, друзья, во время болезни под глазом у меня вот появилось какое-то пятнышко красное. Я не знаю, то ли, может, сосуд был. Ну, даже не знаю, что это может быть. Но не болит, не беспокоит, ничего. Ну, вот так вот. Вот. Вот такие вот дела. Еле-еле приходим в себя. Девочки, у меня в голове сейчас, знаете, вот как каша какая-то, знаете, я вообще не соображаю вообще, что происходит. Знаете, вот какая-то каша. Я настолько выпала с этого, знаете, ну, с графика рабочего. Я очень сильно, знаете, я заметила за собой, что я испытываю какой-то сильный страх, дрожь какая-то внутри меня возвратиться. Мне нужно снова окунуться в это с головой, знаете. У меня будет большая просьба к вам. Напишите мне, пожалуйста, все, кто мне оплатил посылки и кто ждет. Я, конечно же, старалась всем отправить до Нового года, но мало ли, может, кого-то я пропустила, чей-то заказ, может, кто-то... И еще, кстати, у меня есть одна посылка, девочки, отзовитесь, пожалуйста. Вот тут, правда, вот прям... У меня есть одна посылка. Вот как у нас это обычно происходит, я расскажу. Мы с Анжелой собираем посылки, друг на друга кладем эти, все, что, ну вот, кучку собрали, там, например, пледы, одеяло, полотенца,
Вот. И на эту посылку кладем сразу адрес, фамилия, имя, отчество. Вот, вот так кучки разлаживаем. Потом Висхан идет по этим кучкам, это все упаковывает, собирает. Видимо, как-то упал листочек. Как-то он упал, и мы не можем найти адресата. Эти две постели там, они так и лежат. Может, кто ждет, да, что вот я трек скину, а посылка еще даже не ушла. Вот потерялся адрес. А вспомнить потом спустя время я уже не смогла. Я говорю, а это что за два? Потом я увидела, а это что? Висхан говорит, не знаю. Я говорю, как не знаю? Я ни одну посылку не кладу, чтобы не положить адрес. Сразу, даже порой, если есть постель, прям открываю постель и вовнутрь кладу, чтобы она не потерялась. Но каким-то образом она потерялась. Нету. Вот напишите, пожалуйста, кто ждет от меня постель и не получил. И вообще, кто оплатил, девчат, напишите, пожалуйста. Страшная каша в голове. Вот уже вхожу в этот ритм, начинаю работать. Все, может быть, не может быть, а это завтра у нас вторник. Хочешь, не хочешь, но одену маску, теплее оденусь, мне нужно поехать за товаром, привезти товар. И пока супруг дома, пока он еще в рейс не уехал, мужчины соберут посылки, мы с Анжелой будем собирать товары, они будут упаковывать и отправим. Не волнуйтесь, все, кто оплатил, всем все отправлю. Никого из вас в обиде я не оставлю. Все получат свои товары. Иншаллах, мне не надо лишней копейки. Вы оплатили товар, все. Все, что вы заказали, все вы получите. Вот. Поэтому напишите, девочки, пожалуйста, мне. Напишите, скажите там, киса, вот я вот оплатила, я еще не получила. И что? Ну, напомните о себе, скажем так. Напомните, друзья. Потому что это очень сложно, знаете, выпасть. А заказов много, я стараюсь это все записывать, но, вот, допустим, когда я болела, когда у меня уже состояние было не очень, может быть, кого-то я пропустила. Ну, в смысле, в телефоне это будет все это, может быть, я не записала себя в заказы, что-то, может, докупить надо. Напишите мне, пожалуйста, сегодня, вот, и мы вам все будем отправлять. Ужасное состояние, я не знаю. Я знаю точно, что много людей, очень много людей болеют. Много людей пишут, что да, киса заболели, ужасно, и вообще ужасное состояние. Завтра вот уже Софишке в школу нужно идти. И, друзья, мне очень сложно, знаете, вот это еще что, мне кажется, что еще 99% повлияло, что мы так сильно заболели, это наша бесконечная беготня в тот дом. Я уже эти дни, когда болею, меньше стало практически даже все, что надо, Висхан приносит нам оттуда. Там то сахар закончится, то еще что-то там, то чашку какую-то принести, то еще. Вот это вот беготня постоянно. Здесь теплый пол, мы бываем такие прям хорошо нагретые, знаете, в движении теплый пол. И вот это, а там в доме, там нет теплого пола, и уже там температура бывает другая. И вот это на улице холод, туда-сюда, с мокрой головой, то стирку заложить, стирку достать, стирку развесить. На это уходило очень много времени и простыло, вот добавилось, знаете, вот вроде бы казалось, хотели подлечиться, а потом в том же состоянии попёр нас черт еще на казиной. Тоже с машины в машину, тоже, знаете, хотя туда приехали, там, можно сказать, были всегда в тепле, но все равно вот эта вот перемена температуры, тем более еще в гриппозном этом состоянии, и получилось так, как получилось. Вот все до кучи. Пошло осложнение. Мы не можем долго прийти в себя из-за того, что пошло осложнение. Но нужно приходить в себя. Пьем таблетки, антибиотики, все это пьем мы. Вот. Кстати, вот этот рецепт, который я сказала, он очень эффективный. Вот я сегодня тоже, мне Анжела сделала. Я надышалась, у меня аж глаза еще красные. Фух, это очень сложно, знаете, очень сложно, когда ты бессильный, нет просто сил. Голова болит ужасно, и у тебя нет сил никаких, слуха нету, в смысле, нюха нету. Вот, голова болит сильно, чихание, вот это вот, вода с носа льется, это просто ужасное состояние. Ну, вчера более-менее, мы хоть поели горячего, за сколько дней поели горячего, что Анжела сварила уху нам. А то, знаете, уже эта вся сухомятка надоела, уже хотелось сильно кушать горячего, и такие мы были, никакие. Вот, поэтому вы, еще раз напоминаю, напишите мне, пожалуйста, я сейчас вкратце покажу обзор того, что я привезла перед Новым годом, и, ну, хотя бы то, что успею сейчас показать, я постараюсь показать.
Вот, ну и по традиции все равно хочется уделить время, конечно же, своим любимым хейтерам. Они тоже волновались очень сильно, поэтому считаю, что это тоже люди, которые продвигают мой канал. Кстати, за эти дни столько подписчиков добавилось, просто не знаю, 1002, наверное. Обычно, когда э, какое-то там видео ты выпустишь, да, и оно там, на него пошли страшные просмотры и выскакивает. А так, вроде бы такие видео, таких сильных видео не было, потому что болели, особо снимать ни времени не было, ни желания, если честно, ни сил не было. Но очень много подписчиков добавилось, очень много, прям 1002 добавилось подписчиков. Спасибо вам большое, все, кто новые люди, кто с нами. Очень хочется, чтобы вернули нам монетизацию, очень сильно, друзья. Многие блогеры как перестал YouTube платить, забросили каналы свои. Я не могу, это как дитя мое, знаете, только я столько вложила средств, сил, финансов, чтобы этот канал был, и просто так его, это как будто своего ребенка бросить, вот так вот, мне кажется. Много-много средств, много нервов, сил, порой болел, не хотел, некогда было, но все равно куда-то ехали, снимали, чтобы разнообразить, чтобы контент, чтобы был, что-то было новое. Не всегда, когда блогер показывает что-то красивое, где-то он находится, это он делает, потому что ему сильно хочется. Нет, просто хочет разбавить контент, чтобы людям было посмотреть, что, ну, скажем так, разнообразие, да, на канале. Вот. По поводу, да, кстати, отойду немножко от темы, по поводу монетизации. Многие писали, ой, а то и платят, а почему вам не платят? Друзья, ну, знаете, многие банки уже не сотрудничают. Ну, просто, допустим, вначале мы получали, например, я получала зарплату на простую карту свою, да, потом мы на Райфайзенбанк перешли. Получали несколько месяцев зарплату, там какие-то проценты, да, вот, потом он тоже, ну, короче говоря, из зарплаты то, что мы получали, мы должны были все отдать, этот процент банку, поэтому тоже с этим банком тоже разорвали. Сейчас новый банк появился, но, знаете, почему зарплата маленькая сейчас, очень маленькая, потому что монетизацию в России отключили. Все люди, которые находятся в Российской Федерации, а их, наверное, 70% из общей суммы подписчиков, мы не получаем зарплату. Вы не видите рекламу в роликах, да? Заработная плата идет у нас от рекламы. Вы не наблюдаете рекламу. Мы получаем зарплату только тех людей, которые живут за пределами Российской Федерации. Вот то, что они смотрят, вот эту зарплата нам идет. Вот поэтому, а так как из 100% где-то 70 были россияне, и есть они, то зарплату мы получаем сейчас просто капли. Капля в море называется. Но мы не сдаемся, и я надеюсь, что рано или поздно все равно ее вернут. Вот. И мне никогда не будет стыдно перед подписчиками. Мы не бросили свои каналы, не забросили, не ушли от этого. И дело даже не только в деньгах, это мое любимое занятие. Я уже к вам привыкла, я уже не смогу без этого жить, да, это то, что я люблю, да, это то, что я люблю, это мое любимое занятие, моя работа. Мне интересно снимать красивые места, показывать, общаться с вами интересно. Вообще я привыкла, я уже не смогу бросить, знаете. Там бывают такие комментарии, знаете, приходят, ой, раньше было интересно, раньше было это, а сейчас типа одна торговля. Ну, девочки, ну а что делать? Работая, каждый человек хочет что-то заработать, правильно? А снимать целыми днями какие-то влоги интересные, что-то можно было записывать. Даже порой, наверное, не было дня, чтобы у меня не было видео. А сейчас, знаете, какое бы видео не вышло, найдутся люди, которые, ну, как сказать, нагадят в душу, да, скажем так. И ты старайся, будешь выходить из себя, лезть, старайся что-то показать, снять. В итоге за это ничего не получая, тогда какой смысл выворачиваться
если это еще и не оплачивается. Слушать эти гадости, выкладывая полностью себя, выжимая себя как лимон, в ответ не получая за это ничего, а слушать только гадости. Ну, сами подумайте. Нет, конечно. Поэтому хочется заработать, вести канал, что-то продать, что-то показать, чтобы что-то иметь, что это твоя работа, и каждый человек хочет за свою работу получать денежки. Это как бы нормально, да, я считаю? Вот. По поводу вот этих горе-комментаторов я вам уже говорила, друзья, и говорю. И, кстати, есть один блогер, благодаря которому мы узнали об этом. Вот странно, обычно мы такие моменты знаем хорошо, все новинки, да, и вообще все, что есть в Ютубе, да, все вот эти вот, как сказать, продукты Ютуба, да, а то мы не знаем. Висхан говорит, что знал. Почему не сказал? Вопрос дня. Вопрос висит на повестке дня, не знает. А благодаря одному блогеру вот, мы узнали, что можно жить спокойно. Ну, мы это до этого жили спокойно, но просто было неприятно, знаете, когда бывало, проснешься там 4-5, зайдешь на канал, а там настрочили гадостей, да, и ты, я, например, закалилась уже в этом плане, да, ну, как сказать, я прекрасно понимаю, я знаю, кто я, кто моя семья, и не реагирую на эти гадости уже как бы, как раньше, я могла там расплакаться, разнервничаться, тут же сесть, записать ролик, вся такая, на эмоциях. Сейчас как бы мне все это, ну, по барабану, да, я прекрасно поняла за 4 года, вот в марте будет 4 года, что это за люди, у меня нет какого-то зла, какого-то там ненависти, проклятия, всего этого, ради бога, пусть живут, они за свои языки получат. Но я вообще, в принципе, не хочу соприкасаться с этой грязью. Да? Ну, не хочу. Я хочу, чтобы на моем канале был только позитив, что-то хорошее. Люди делились своими какими-то, может быть, рецептами, историями, разговорами, где-то что-то. Но никак не грязь. Этой грязи и всего этого хватает и так во всем мире. Этих горя, грязи, всего этого. Неужели самим не хочется жить, Господи, такое творится. Сегодня тут, завтра там. Сколько людей страдают, плачут. Как вообще желание есть, да чтоб я зашла на другой канал и писала гадости, да Господи, пусть меня сохранит и вас всех. Да в жизни никогда. Не нравится мне канал, я никогда в жизни его смотреть не буду. В жизни своей. Но чтобы зайти оскорблять людей, совсем чужих, да нет. Ну так вот, эта женщина-блогер, я уже говорила и еще раз скажу людям, у которых есть свои каналы, что, может, кто тоже не знает, вот мы не знали, что выпуская видео в настройках, это у нас в творческой студии, все, кто блогеры, знают, это наша личная творческая студия, которая показывает, сколько нам зарплата начислена, сколько у нас просмотров, ну, полностью вся информация, что происходит на канале, на каком видео больше просмотров, да, какие видео людям больше нравятся, сколько процентов мужчин смотрят канал, сколько процентов женщин, возраст. Но это все комментарии, даже если не открыты, да, они прилетают первым нам. Не зрители их видят, а в творческую студию. И там уже даже если кого-то надо было отправить на небо за звездочкой, мы это делали. Но бывали такие моменты, когда там, ну, мы не находимся на канале, никто, да, там, или там телефон у нас не в руках, мы чем-то заняты, какой-то работой, могут настрочить там за секунду там столько гадостей могут нанести, что это, знаете, как это вообще, как я это все, оно, сравниваю, да, это вот как, знаете, блохи, воши в голове, да, вот когда это самое... Я рассказывала, у нас один раз мы поехали в лагерь с сестрой, у нас завелись вши в голове. И когда мы приехали домой, мама как посмотрела, у нас там ужас. И она сразу, это ж тогда дуст был такой, в аптеке продавался или где купили, не помню. Она нам как насыпала, ну, намазала голову. То мне казалось, что у нас прям мозги там ходором ходят. И вот настолько там вот это все вот это вот происходит, знаете. Вот это вот хейтеры, да, вот это я их так называю. Они вот это как налетят, и в голове вот там вот это все.
А я этого не хочу. Я не хочу больше этой грязи, я устала от всего этого. Даже я не хочу никакого, я просто хочу позитива вообще в жизни. И если у них в жизни что-то не сложилось, пускай там, у себя, на каналах. Я же не запрещаю. Не то, что не запрещаю. Я не смотрю эти каналы, мне абсолютно все равно. Но люди там, как это, вши в голове, там, друг на друга, порой там между собой схватятся. Там, ну, это их догадки, нести какой-то бред сивой лошади. Мне это неинтересно, вообще неинтересно. И поэтому сейчас на канале есть в настройках, да, такой момент, что комментарии закрыты. То есть любой комментарий, который поступает, только от моей руки. Но я не могу этим занимается там Ависхан и человек, который еще когда давно уже занимается моим каналом, вообще с самого начала, скажем так, со мной идет мой модератор. Вот. Я могу, когда я свободна, вечером, либо днем я еду в машине, да, я могу зайти поотвечать. Вот, порой за меня это делает Анжела, находящая на моем канале, как бы от моего имени она отвечает. Если там спросят что-то, она может написать вот от моего канала, как будто это я пишу. Ну, Анжела тоже модератор, и она имеет на это право. Вот. Я вам тоже, блогеры, которые, может, смотрят меня, дам этот совет. Девчат, вы вздохнете легко, вы не будете переживать, там, что вы там чем-то были заняты, на канал зашли там и нагадили, да, либо вы ночью спите, утром просыпаетесь, там нагадили. Вы за это переживать не будете. Вы просыпаетесь, и вы сами выпускаете комментарии. А плохие комментарии-то они-то давно заблокированы. Любые грязные слова плохие, слово заблокировано. Если комментарий идет с этим словом, то автоматически взлетает, и я вообще с этим не соприкасаюсь. Если даже какие-то грязные поступают, кто-то там из мужчин это удаляет. Я этого даже не вижу. Поэтому, знаете, это очень спокойно, это очень классный вариант. Кто об этом не знал, обязательно воспользуйтесь. Вы совершенно не читаете гадость, вы с этим просто не соприкасаетесь. И к вам тоже у меня просьба, к людям, которые строчат, хотят написать что-то плохое. Ну, не надо зря тратить свое время. Я же еще раз говорю, новое блюдо, может, какие-то там приготовить. Там, ну, сейчас же все равно до 14-го будут праздники там разные. Что-нибудь новенького там, может, позвать каких-то новых людей, гостей, какие-то блюда новые. Ну, просто вот такие вот писать, зачем, если это не читается? Оно не доходит. Оно не доходит. А раньше могли написать плохой комментарий. И эти же ихние кумовья, друзья, приехали там какой-то вши нагадили, вша появилась, и давай по всей голове гниды распускать, да. Вот эти гниды на этот комментарий налайкают, меня это больше всего раздражало вот это. Не потому что какой там разъё что-то напишет, а то, что Воша напишет, а гниды прибегут и там поставят еще лайки. Теперь я вам этого наслаждения не доставлю. Там, у себя, не у нас. У себя там, пожалуйста. Вольному воля, как говорится. У меня на канале мы больше в эти игры не играем. Все. Я вообще с вами не соприкасаюсь. Только позитив, то ли можете какие-то истории свои хорошие рассказать, что-то из жизни, какой-то рецепт дать, что-то спросить, написать, пообщаться. No problem. Но читать вот эти вот ваши выдуманные истории нет совершенно ни желания, ни времени, ни сил, ничего. Самый главный вопрос, там, ой, это с видео пошутилось, там же писали, сколько лет, что есть жена вторая. Как только скажут, что для второй жены строить дом, опять, как вторая жена? У мужа вторая жена? Так у нас же по закону это не положено. Мы же соблюдаем все законы тщательно, хорошо, мы вообще соблюдаем все. А тут нарушили. Взяли вторую жену, якобы. Ай-яй-яй, да чего же люди тупой народ, а? Да чего народ тупой? Вот от слова совсем тупучие, совсем. Зная меня, мой этот характер, вот это б я жила, зная, что где-то есть вторая жена, либо для нее, что я палец о палец бы для нее не сделала. Я очень ревнивый человек, очень. Я бы разнесла это все в пух и прах.
Я еще раз повторяю, даже если бы нельзя говорить, никогда не говори, никогда не говори, а в моей жизни это не произойдет. Но если бы произошло, и человек захотел, я еще раз говорю, я бы просто освободила этот двор и сказала, пожалуйста, устраивай свою жизнь, но не со мной, не со мной. Это не по пути нам. Вот. Поэтому успокойтесь, нет никаких жен, не было их, иншаллах их не будет. Главное, чтобы мы остались живы и здоровы. Поэтому вздох-выдох, вздох-выдох и занимаемся семьями. Прям капитально, потому что грипп страшный, я не шучу. Запасаемся медикаментами, лук зеленый, лук белый очень хорошо помогает, лук такой, знаете, бордово-фиолетового цвета очень, знаете, вот это вот помогает при гриппе, при всем этом. Запасайтесь медикаментами, масочки купите, чтобы потом не было, что за 1000 ищем мы маски. Мы, кстати, запаслись хорошо, я вам сейчас даже покажу. Сейчас, секунду. Смотрите, друзья. Масками запаслись, маски у нас есть, переболели, а вы, может, еще ждет болезнь сильная, кого из семьи. Вы свои вот эти вот силы направьте на семью, подлечите семьи, запаситесь медикаментами, меда купите, малиновое варенье, кстати, если надо, закажите, у меня тоже есть, могу продать. С вареньем чаек вообще классно. Витамин С, прям богат витамином С варенье малиновое, богато, извиняюсь. Вот лимончики кушаем, пьем чаек. Оставляем эти гадости, они все равно не читаются. Займитесь, пожалуйста, вот этим делом, подготовьтесь, потому что грипп страшный, правда. Вот клянусь вам, прям мощнейший грипп. Поэтому подлечите и себя, и свои мозги. И все, уже 2024 год, давайте уже с новыми силами, давайте уже как-то подумаем о том, что это не надо ни мне и ни вам. Ну, правда. Я просто думаю, ну зачем? Просто один вопрос, зачем? Это никто не читает, оно не приходит на канал. Один вопрос, зачем? Жены нету, дом строим для себя, для своих детей, для будущих внуков. Скоро, ждайте, будет у нас мощнейшее новоселье. Но вот заказала, кстати, шкаф-купе в прихожую. Шкаф-купе угловой заказала. Завтра, друзья, обязательно едем, иншаллах, за товаром и покупаем стиральную машину, потому что бегать туда, в тот дом, стирку доставать, залаживать, потом сюда нести, это не вариант, иначе мы так будем всю жизнь болеть. Купим себе в дом стиральную машину, сушилку, знаете, вот такая у нас уже ванная, есть основание для нее, вот эти вот железные дырочки, вот такая, знаете, сушилка железная, она не бывает в золоте, не бывает в серебре, и полотенце сушит, и как вешалка тоже хороша, там халатик свой повесить, банные полотенчики развесить, очень он настолько горячий бывает, настолько нужная вещь, спасибо тем, кто это придумал, прям вообще молодцы. Вот, то купить обязательно стиралку. Дальше что мне осталось? Паласы купить. В кухню не буду стелить. Все меня отговаривают, не надо. Себе в спальню тройку. Анжеле сюда тройку. Где синий диван, палас. В прихожую палас. И все. Мне осталось... И что, шкаф-купе заказали. Ну и сделаем новоселье. Обязательно сделаем новоселье. Вас всех приглашу. Многие приедут и в прямом эфире, многие будут смотреть через YouTube это все. Но ожидается новоселье у нас. Поэтому готовьте деньги. Кто хочет помочь, помощь принимается. Кто хочет там, например, поздравить меня с новосельем, пожалуйста, можете это сделать. Будет очень приятно, если вот насобираю какую-то сумму. Не потому, что там я нуждаюсь в этом, не потому, что я там бедная, но мне будет приятно. Вот подарок от зрителей. Вот на эти денежки я собрала и купила там что-то, например. Допустим, посудомоечную машину мне очень нужна. И если у кого-то есть желание поддержать, кто там
500 рублей, кто 1000. Это очень приветствуется. Это не попрошайничество. Почему это? На канале, в Ютубе есть такой момент донат. Это не попрошайничество, это по желанию человека. Если хотите, вы же тоже, когда телевизор смотрите, вы же тоже платите за свет, за все это, да? Также и нас тоже смотрят, мы тоже хотим что-то получать. Люди выставляют свои... У нас есть такие 100-умовые блогеры, у них даже когда отцы умирали, матеря умирали, им почему-то зрители должны были оплачивать это все. Их не стресс, похоронные все вот эти вот моменты, это уже вообще за грань бессовестно. Но тем не менее, эти люди даже осуждают кого-то. А то, что они сами творят, извини меня, если у меня умер отец или мать, что это чужие люди должны хоронить, какого перепугу. А на такое радостное событие, на новоселье, если кто захочет помочь, сказать, Кис, я вот хочу отправить, там, добавьте, купите себе что-нибудь, я буду очень рада, мне будет очень приятно. Я не нуждающий человек, но подарок от зрителей мне бы было очень приятно. И была бы память. Неизвестно, что оно как дальше в жизни будет, была бы хорошая память. На этом, друзья, я заканчиваю. Сейчас быстро обзор покажу вам. И чтобы видео сегодня вышло. Еще раз всех с наступающим. Не судите строго. Болеем, болеем, болеем. Напишите, пожалуйста, все, кто оплатил, но еще не получил посылочку, на всякий, да. Чтобы я прошлась по спискам и дописала себе в заказы, что нужно докупить. Хорошо? Всем пока. С праздниками вас. Девочки... Из вас многие просили показать, как выглядит вот такая постель, которая по краям с оборочками. Может быть, вы на подарок хотели? Отойди, Сабиш, ты мне мешаешь работать. В общем, у нас тут вот такая атмосфера. Отличная, теплая. В общем, вот так это выглядит. Вот с Рюшами они идут. Сейчас мы вам покажем, как это выглядит на кровати. Девчат, вот так вот это смотрится без одеяла. Фиолетовая такая расцветочка красивая. Вот здесь вот такие вот оборочки. Просто это в пакете было немножко помятое. Как это комплект называется? Комплект невесты. Вот такой вот он красивый. Давай же одеялко нам. Простынь, 2 наволочки вот на эту большую кровать. Вы видите, да? И вот такое вот одеяло. Теплое одеяло здесь идет, девчат. Довольно-таки теплое. Шикарнейшее качество. Обещаю вам. Просто шикарное качество. Данный комплект стоит 3500. Все, подвигаем чуть сюда, да? Ну, там. Вот такая вот. Ну, включи-ка на секунду свет. Я посмотрю, меняется что-нибудь, нет? Ну вот он, друзья. Вот его настоящий цвет. Вы видите, да? Пошив очень хороший. На подарок. Да и для себя любимое одеяло. Очень хороший пошив, девчат. Очень хороший. Ради одного одеяла. Ради одного одеяла можно эту цену дать. Ради одного одеяла. Реально говорю. Теплое, уютное. Ничего, ни катышек, ничего не происходит совершенно. Настолько хороший комплект. И в подарочном варианте, и самой себе пользоваться. Идеальнейший вариант. Стоимость 3500, еще раз говорю. И красиво очень смотрится. Вот такие комплекты у нас с вами были только семейка. А теперь у нас, смотрите, комбинированный он. Он у нас простыня, вот такой горошек красивый. И наволочки. А одеяло, смотрите, идет у нас с вами двухстороннее. Понимаете? Вот такое у нас идет одеяло. Это, кстати, очень популярная расцветка. Сейчас все с ума сходят. Настолько она всем понравилась. Смотрите, рисунок, как и здесь. Просто здесь белый с светло-коричневым цветом горошка. Здесь зеленый цвет идет. Вот, а так все тоже. Вот такие вот 2 наволочки идут 50 на 70. Ну, дома простернете, когда получите, нагладите, и классно. Готовое одеяло, которое не требует пододеяльников, ничего, стеганое одеяло. Довольно-таки теплое, девчат, не такое уж оно и тонкое. Посмотрите,
Хорошая одеялка, никаких катышек, ничего. Совершенно, поверьте мне, уже лет, в общем говоря, 4 года на канале, и будет в марте. И уже в общем лет 5 я занимаюсь, я и на дому продавала, всегда чем-то занималась и на дому, и к маме в Ростовскую область возила на продажу. Я как бы в торговле давно уже, да, скажем так, не только с каналом. Вот. Обратите внимание, какой шикарный пошив. Девчат, я не буду все доставать. Это просто невозможно все достать и показать. Поэтому в открытом виде я вам показала. Кровать эту вы видите, поймете, что, как, к чему. Ну, в общем, вот это евро размер. Цена у него 2500. Вот такая вот красота. Так более видно цвет зеленый. Смотрите, девочки. Вот он. Цвет. Вот она, вот эта вот постель. Очень-очень ходовая. Далее я пока уже не буду доставать, покажу, девчат, просто расцветки. Как вот на фотографии, так это просто, знаете, их друг на друга они были прижаты и завязаны веревочками, поэтому немножко вот так вот придавленный вид. Вот такая вот картинка, посмотрите, какой красивый. Это вот, знаете, для семейной пары, я считаю, такой, знаете, может быть, даже для людей уже постарше. Ну, вот такое, знаете, оно даже не то, что постарше, он еще выглядит в таком виде, знаете, девчат, даже как будто покрывало уже, застеленное покрывало. Просто встали, вот так застелили и пошли дальше. Все. После стирки, еще хочу заметить, после стирки еще лучше становится. Лучше в каком плане? Мягче, друзья. Мягенький-мягенький становится. Настолько вот классно. Вот такой комплект, девочки, тоже есть очень красивый. Он, кстати, есть и семейка. Потому что некоторые из вас, они хотят, чтобы и семейка, и евро были одинаковые. Либо евро и полуторка, либо полуторка и семейка, да. Ну вот, чтобы гамма под цвет была одинаковая. Это вот на любителя, скажем так. Вот такие вот розочки красивые. Вот такая вот красивая постель. Очень тоже нежная. Знаете, красиво будет смотреться, как и в виде покрывала. Если застелить. Это идут евро размеры. Они у нас по 2500. Дальше, девчат, вот такие вот фиолетовенькие. Посмотрите, цветочки какие красивые. Машалла, очень красивые. Был маникюр у меня, убрала. В смысле, гель-лак. Поехали дальше. Вот такие вот цветочки, смотрите, красивые. Вот такой вот комплект. Видите, какой он красивый. И оборочка. Раньше оборочек не делали. Сейчас вот оборочки по краям. Фиолетовая полосочка. Очень подчеркивает и смотрится очень красиво. Вот такой вот цветочек. Знаете, здесь, знаете, как будет идти фиолетовая простыня, белые наволочки с такими цветочками и одеялко вот такое вот. Очень красиво смотрится. Также вот такая тоже постель, друзья. Она у нас есть и семейка. Тоже, знаете, такие то ли лилии, то ли... Нет, тюльпанчики. Какие лилии? Тюльпанчики. Даже, я сказала бы так, полевые тюльпаны. Она у нас и семейка. Очень красиво смотрится. Друзья, просто, знаете, время слишком... Видео длинным становится, понимаете? Очень длинным. Поэтому я показываю вот... Я вам показала уже один, как на картинке. Вот, 100%. Один в один. Также эти смотрятся так же. И просто вам показываю сейчас расцветочки. Они по 2500. Это у нас идут евро. Дальше, девочки. Вот такие вот расцветки. Это у нас тигровая постель. Она у нас есть и полуторка тоже. Полуторка у нас стоит 2000, евро у нас стоит 2500. Вот такая вот красота. Смотрите, как на картинке. Точно, очень красиво смотрится. И вот такая вот постель. Тоже цветочками. Темный такой синий цвет. Это, как говорится, на любителя. Ну вот вы видите цвета, видите кровать. И вы можете представить, как это будет смотреться на вашей кровати. Допустим, под обои там, под цвет паласа, под цвет тюли там, как хотите. Я хочу сказать, что эта постель, она очень смотрится в этой комнате. Я не ожидала, но она правда смотрится. Далее, ну вот такая вот идет, смотрите, серые тона, нежный серый тон. И вот такая вот розочка.
Видите? Такой цвет не мокрого, а сухого асфальта, скажем так, да? Серый цвет, мне он очень нравится. Какие-то, знаете, спокойные тона. Вообще, все постели, которые я привезла, я же не привезла не те, которые есть в наличии. Я выбрала те, которые мне нравятся и которым я пользовалась сама. И уже знаю я примерно ваши вкусы. Уже я знаю, как бы, что привозить, что вам нравится. Вот такие серые тона. Тоже, смотрите, какая красивая постель. Розочки. Вот так вот она смотрится. И зеленые тоже, знаете, вот эти вот листья. Такие цветы у нас даже комнатные растут. У нас в больнице такой большой цветок рос. Я не знаю, к сожалению, как он называется. Знала, но забыла. И здесь вот такие беленькие цветочки идут. Вот они, видите, проскакивают. Вот так вот эта постель смотрится. Девчат, посмотрите, тоже, знаете, очень такая красивый цвет, очень. Очень красивый цвет, мне нравится. Посмотрите, какая красота. Я все выбирала, уже зная ваши вкусы. Уже я знаю ваши вкусы. Поехали дальше. Это тоже евро размеры, девчат. Девчат, на наши с вами полюбившие комплекты тоже. Вначале я показала такую семейку. Все запали на нее. И на вот эти вот тоже сердечками. Но там получилось так, что у нас были только семейки. Сейчас они есть и евро. Вот такие комплекты. Желтая простыня и вот такими листьями шикарными. И по краям вот полосочка. Видите, она очень подчеркивает постельку. Это тоже евро размеры. Они у нас по 2 500. И вот такие вот полюбившие зеленые сердечки. Тоже вот такая красота. Это евро размеры. Они у нас по 2 500. Классная вещь на подарок и вообще. Далее, девочки, вот такие вот сердечки. Белая постелька и такая сердечко. Считаю, для молодой пары в самый раз на подарок. И вот такие вот шикарные зелень розы. Шикарный комплект такой барский, красивый такой, богатый. Прям, знаете, именно D3 рисунок, он настолько передает один в один. Даже в реале постель красивее, чем на фото. В реале. Настолько ярко, красиво выражено, сделано, пошив. Вообще постелька идет супер. Вот это тоже евроразмеры. Они тоже у нас 2 500. Девчата, вот такая вот постель. Тоже очень красивая она. Квадратиками идет простынь. И вот такими цветами сверху. Фиолетовый цвет с таким, знаете, со светло-серым. Очень стильно, красиво смотрится эта постель. Если вдруг кто-то захочет посмотреть ее поближе, я ее в Телеграм, я скину фотографии, как они в открытом виде смотрятся. Вы посмотрите. Телеграм, ссылочка у меня будет в этом видео, в описании. Зайдете и посмотрите. Может быть, так не совсем понятно, как она смотрится. Вот там будет фото. И еще, девчат, вы просили показать мне белую постель. Вы говорили, Кис, она белая чисто, либо в полоску. Я вам показываю. Она белая, да. Но она, вот смотрите, на ней выбитые цветочки. Видите, вот на ней идут выбитые цветы. И они вот так переливаются, и смотрится это очень красиво. Такими цветочками, знаете, переливается, прям как серебром будто кажется. Она мягкая, очень хорошая постель. После стирки еще мягче становится, катышек на ней не бывает совершенно. Мы уже года 3 пользуемся. И гостям стелим, когда гости приезжают. Мы очень довольны. Поэтому белая постелька вот такая вот она. Девочки, вот такая вот семейка. Тоже посмотрите. Я вот именно одну открыла, показать вам, чтобы вы поняли, как это. Потому что часто возникают вопросы, а как, Киса, что входит в семейку? Там вот простынь какая? Вот люди задают вопросы. Простынь как вот на двухспалку. Да, идет простынь. Кстати, вот такая постель я показывала. Она есть евро размер тоже. Вот, оно идет как на фото, как я и показала вам, на фото один в один. Если стоит 7, это отмечает, что семерка, потому что их просто тысячами, миллионами идут, вот они вот в упаковках перевязанные, чтобы не путались, все равно вот так вот ставят семейка. Вот как на картинке, точно вы все это видите, девчат, качество идеальное. Очень красивая постель, мне она нравится. И вот в комплекте идут 2 одеялка, полуторки они идут, смотрите. Очень красивое одеяло тоже. Вот они. Мы их не открываем, друзья. Очень сложно потом
также сложить и в эту упаковку все это поместить аккуратно. Ну, правда, не получается уж так. Попробую включить свет, может, еще лучше вам будет виднее видеться, может, еще лучше будет. Вот там закатили больше, то тут должно быть немножко висеть, но там, видимо, они помощники мои. Вот смотрите, девчат, вот такие вот идут одеяла. 2 штуки в наборе одеяла, полуторки, простыня и 2 наволочки 50 на 70. Некоторые спрашивают, а есть наволочки в таких комплектах, чтобы были 70 на 70? Нет, никогда не было, нет, не бывает вообще. Я в своей практике не видела. Есть наволочки, которые у нас отдельно продаются. 70 на 70. Есть подешевле вариант, есть вариант подороже. Данная постель у нас стоит 3 500. Семейка. Вот она. Чат, еще у нас из семейки вам полюбившаяся розовая постель, нежная в сердечке. Очень такой розовый, красивый, нежный цвет. И вот такая вот постель, она у нас, я показывала вам, есть в евро, есть она семейка у нас. Вот желтые простыни. Там видео, кусочек у меня должен быть, я сниму его сюда тоже, прикреплю это видео, чтобы девочки, которые новые пришли, подписчицы, чтобы они увидели, как та постелька тоже смотрится. Вот, это у нас идет семейка. 2 одеяла, простыня и 2 наволочки, как вот на этой кровати. 3 500, девочки. И на подарок хорошая вещь, сумочка хорошая. Вот такие вот ручки. На подарок отличная вещь. И практичная, прослужит вам очень долго. Что мне нравится, что не нужно одевать под одеяльники. Ой, мама моя родная. Но я думаю, что у всех, как у меня, нет времени на эти мелочные дела. Поэтому для меня это кажется нагрузка. Это вся глажка. Вот, девчат. Вот такая постель, я вам показывала, она есть и евро. Это вот такие тюльпанчики, помните, я вам показывала полевые тюльпаны. Вот она семейка, смотреться будет шикарно. Еще по краям, смотрите, зеленая полосочка и будет подчеркивать вот эти вот стебельки, или как они называются, листья с зеленым цветом, очень сочетаться, вот очень красиво будет смотреться, такие полевые тюльпаны. У нас приближается и 8 марта и День влюбленных. Я знаю, что вы дарите подарочки, что вы все равно в эти дни друг друга поздравляете, поэтому тоже заранее, девчат, делайте, чтобы успела посылка прийти. В полосочку, как бы гостиничный вариант, мокрый асфальт, постель шикарная, беспроигрышный вариант навсегда. Даже, мне кажется, нет человека, который равнодушно отнесется. Это такая, знаете, скромная постель, богатая, они есть и полуторки. Вот они вот, у людей есть мебель темного цвета, она шикарно подойдет. И на белом цвете она будет красиво смотреться, и под белую мебель. Это такой беспроигрышный вариант. В полосочку, мокрый асфальт, семейка. И есть они еще у нас, девочки, полуторки. Полуторки отлично идут для парней. Если парень, если дома внучок там, ну, допустим, юноша уже, да. Либо мужчина не женатый, да. Полуторка, считаю, отличный вариант, семейка. Вот такая вот семейка, тоже очень ходовой вариант. Нежные такие цветочки. Тоже постелька очень и очень красивая. Обратите внимание, как она красиво смотрится. Точно как на рисунке. Даже еще лучше в реале. Семеечки у нас, девчат, по 3 500. Вот такой вариант семейки. Знаете, если бы у нас дома водились воры, я бы заподозрила, что кто-то украл. Но у нас их нет. Это просто невозможно. Но вот случилось, как хотите это называйте. Показывали, делали обзор. Вот. И это самое. С тех пор мы не можем найти простыни. И есть только одна наволочка. Вот она. Одна наволочка идет 50 на 70. Вот. И 2 одеяла. 2 одеяла, они двухсторонние. Видите, они с одной стороны белые, а с другой стороны вот такие вот. Вот они, смотрите. Вот такие вот они. Вот как хотите. Ну, нету. Я сколько искала их в доме. Я, правда, я никому даже не говорила.
Ну, вот, сама в себе у меня все время возникал вопрос, куда делись? Новый комплект, совершенно новый. Он уже где-то месяца полтора-два лежит, потому что после обзора, как мы показали, я не могу найти. А? Красный вот этот. Сейчас. Друзья, и смех, и грех. Нашлись воры. Анжела, а я же не говорила, просто я сама себе. Он лежал, да, Анжела просто не поднимала тревоги, потому что она знала. А я-то не знала и сама в себе думала. Искала, думаю, ну куда она могла деться? Сама все пересмотрела, думаю, Анжела ним пользоваться не будет, потому что у нее есть свои комплекты. У нас нет такого, что кто-то взял, открыл новый комплект, себе что-то взял. А она говорит, мам, я уже не помню, как это было, одной женщине не хватало. Я же тебе тогда говорила, что я с комплекта возьму, что ей пришел комплект, там что-то не хватало. И она говорит, я отсюда взяла, ей отправила. Так что все теперь на месте, никто ничего не украл. Да я и не думала, что украли, но для меня это было вопросом. Сейчас она мне это объяснила, что она кому-то что-то отсюда брала, да отправляла. Поэтому я прошу прощения, ну так получилось. Получилось, как получилось. Смотрите, девчат, семейный комплект у нас стоит 3 500. За 2 500 я это отдам. Кто хочет, желающие, пожалуйста, можете приобрести. Здесь не хватает просто ни одной наволочки. Цена 2 500. Все, желающие можете приобрести. Поехали дальше. Девчат, вот так вот открыла показать вам одну полуторку. Ну, это полуторка, она как будет смотреться на кровати. Просто, чтобы вы понимали, которые новички у меня, что входит в полуторку. В полуторку это у нас идет простыня, одеялка идет и наволочка. Одна наволочка 50 на 70. Простыня и одеяло. В конце я оглашу список семейка, евро, полуторки и детские. Именно их конкретные размеры, чтобы вам было более понятно. Вот. Вот такая вот красота, девчат. Насыщенный красный цвет, очень красивый. Вот так вот идет готовое одеяло, не требующее пододеяльников, простыня и наволочка. Очень-очень красивый комплект. Сейчас я буду выкладывать, девчат, сейчас я буду выкладывать и показывать вам, какие полуторки у нас еще есть, другие расцветки, чтобы вам было более понятно. Какой насыщенный красивый цвет, скажите. Очень красиво. Для девушек, для девочек. Классный вариант. Девчат, ну вот пошли. Смотрите. Луи Виттон постель. Такая, знаете, больше мне как что-то свет у нас мигает. Более как для парней, да, подходит. Ну, кому угодно можно не, в принципе, пользоваться. Луи Виттон. Далее, вот такая вот фиолетовая. Я показывала, они есть и евро. Если что, вернитесь назад в видео, посмотрите. Они есть и евро, они есть и полуторки. Вот такие у нас с вами мы застилали, смотрели, есть семейки красивые, они же есть и полуторки. Вот как данный комплект. Цена такого комплекта у нас 2000. Готовое одеяло. Далее, девочки, вот такие у нас есть и полуторки. Я показывала вам полуторки у нас такие наподобие есть евро размеры в горошек. Как-то были у нас и семейки, но семеек сейчас нет. Сейчас полуторки есть и евро размеры есть. Вот такие в горошек. Очень такая, знаете, ходовая моделька. Очень хорошее качество. И вообще это у нас полуторки. Вот такие вот комплекты для мальчиков, для мужчин. Даже вот у меня супруг в рейс ездит, я ему тоже дала такой комплект. Вот. Вот такой вот мокрый асфальт в полоску я показывала. У нас есть такой семейка у нас такая есть. И также у нас есть такая полуторка постель. Вот она. Очень такой, знаете, цвет мокрый асфальт. В полосочку. Стильный, красивый комплект. Цена у этих комплектов 2000. Это у нас идут полуторки. Девчат, ну вот она, смотрите, как красиво смотрится эта постель. Комбинированные цвета, очень хорошее качество.
Ее можно, она двухсторонняя тоже наволочка, видите? Мы просто накинули, потому что это очень долго, девчат. Вот такой вот рисунок. И сейчас покажем два одеяла. Как это? Одеяло тоже двухстороннее, Жол? Одеяло тоже. О, как класс. Одеяло тоже двухстороннее. Два одеяла. Сейчас, смотрите, какая красота. Маша, нет, ты неправильно постелила. Во-первых, переверни их, Анжел. Неправильно говорю. Это должен быть вверх, где лепесточки. Вверх эти. Вот, девчат, видите? Вот такое вот идет одеяло стеганое, которое не требует никаких пододеяльников. И они идут двухсторонние. Можно и так, можно... Не нужно второе доставать, Анжел. И здесь же такое точно второе одеяло. То есть в комплекте два одеяла. Комплект это стоит 3 500. Друзья, ну это смешная цена. Набор, в котором два одеяла, две наволочки, простыня, и это всего лишь стоит 3 500. А на них уже цены подняли. Пока у нас цены остаются прежними. Вот такая вот красота. Далее все семейки я покажу, друзья, только картинку, потому что вы видите, что все совпадает. Сейчас, девчат, я расскажу вам размеры. Смотрите, семейка, то есть данная семейка и все остальные семейки, которые я буду показывать, их размеры. Две наволочки 50 на 70, два одеяла 1,50 на 2, простыня 2,20 на 2,40. Дальше комплект постельного белья евро, которое я вам сейчас показала, евро размер, который я вам показывала, евро. Там, значит, идет в комплекте одеяло 2 на 2,20, две наволочки 50 на 70, простыня 2,20 на 2,40. Это у нас идет евро размер, и цена у него 2 500. Далее комплекты постельного белья полуторки. Значит, что входит в полуторку? Одно одеяло 1,50 на 2, одна наволочка 50 на 70, одна простыня 1,50 на 2,20. Точно такие же размеры и у детских, потому что и детские полуторки, и взрослые полуторки, разницы нет. Для мужчин, для женщин, для парней, для девушек у них размер одинаковый. Это полуторка. Я вам сейчас назвала. Далее я иду показываю вам только картинки из семейки. Их данные полностью об этой всей постели я вам рассказала. Далее, девочки, идем по полуторкам. Вот такие вот. Знаете, мне кажется, вот этот цветочек меленький, да? И вот так вот подходит постель, да? Мелкий цветок. Смотрите. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Серый такой красивый цвет. Очень красивый. Вот такой вот цветочек здесь. Красивая полуторка. Вот такая вот у нас тоже пастель Луи Виттон. Вот здесь смотрите, как это смотрится. Наволочки вот такого цвета. На наволочке идут... нет, простыня вот так вот. И голубые наволочки двухсторонние. И одеяло тоже идет у нас, кажется. Да-да, вот выглядывает. Двухсторонняя тоже. С одной стороны вот такая расцветка, с другой стороны вот такая. То есть можно использовать как покрывало даже. Вот такая вот фиолетовая у нас нежная. Смотрите, то ли сиренька это, то ли какой-то цветочек. Нежно-нежно-фиолетовая. Для девушки, для женщины, для бабушки, для мамы. Нежно-нежно-фиолетовая простыня. Вот такие вот шикарная расцветочка. Это у нас все идут полуторки, девчат. Сверху кладу травы России у нас. У нас как-то были с вами такие евро размеры. А сейчас у нас есть в данный момент полуторки, девчат. А еще знаете, что есть? Постели, как я показывала, помните, у нас были постели, которые идут, одеяло идет в наборе теплое, две подушки и простыня, по 3 500 они у нас. Вот такие травы России, есть комплекты с подушками, очень хорошие. Две подушки, одеяло и простынь, теплое одеяло. По 3 500 у нас с такой расцветкой тоже есть. Я привезу, я покажу. Вот, и дальше у нас еще есть полуторка, вот такая вот. Левица светская. Вот такая вот тигровая, или как правильно назвать. Смотрите, какая нежная цвет у простыни. Тоже очень красивая постелька. Это все у нас полуторки. Вот такая вот красивая постелька у нас. Тоже это идет полуторка. Видите, она двухсторонняя. Когда я говорю двухсторонняя, это для новых моих подписчиков, для девушек.
Это значит, что одеяло может быть двухстороннее. Также и наволочки могут быть двухсторонние. Можно и с этой стороны застелить, можно и с этой. Вот здесь вот такая вот. Это полуторка, девчат, поэтому она такая маленькая кажется на этой постели. Вот такая синяя простыня. И вот такие вот бабочки красивые. Вот. И идет у нас одеялка двухсторонняя. Посмотрите, какая красота. Красивое очень одеяло. И его можно застилать как покрывало. Вот с этой стороны синее, как просто застелили покрывало, и все. И очень красиво смотрится. Это у нас идет полуторка. Можно для девочек, для мальчиков покупать, для деток, кто любит бабочки там и так далее и тому подобное. Вот готовое одеяло стеганое, ни катышек, ничего с ним, друзья, не происходит. Очень хорошее качество, мягенько, не скользит постель. Просто простянул чисто 18 минут с ополаскивателем. Все, постелька еще мягче, мягенькая, вкусная. Пахнет, я имею в виду. То скажете, что какие-то едите постель, что ли. Ну, вот такая вот красота. Девчат, ну и по детским постелькам пробежимся. У нас в данный момент для мальчиков есть только вот такие вот корабли. Большому кораблю большое плавание. Корабли, да, но мы завтра привезем. У нас там и машинки, и Человек-паук, тачки тоже есть. Сейчас пройду по постелькам быстро. Это у нас всеми любимая кукла Лол для девчушек с готовым одеялком. Это у нас Леди Баг постель. А размеры как вот, ну, полуторка. Вот такие вот размеры. Дальше вот это вот пони, конячка, или как она называется. Анжела, как ее звать? Постель туда пони или как? А? Пони. Правильно. Машенька, всеми любимая. На Софишку похожая. Машенька есть у нас. Потом у нас есть принцесса постель. Вот. И вот такие вот кораблики. Ну, для мальчиков тоже много другого, чего привезем. И, друзья, еще оставался у меня из полуторок, я не показала. Это «Зимнее утро». Постель. Полуторка тоже 2000. Вот такой нежный, красивый рисуночек. «Зимнее утро» называется постелька. Это полуторка. Она тоже стоит 2000. Все. На этом все. Принесите мне, пожалуйста, телефон, Анжел, другой. Сейчас быстро пробегу по размерам, чтобы вы понимали, конкретно знали размеры. Друзья, поехали по постелькам пройдусь. Значит так, семейка, и что в нее входит? 2 наволочки 50 на 70, 2 одеяла 1,50 на 2 каждая, простыня 2,20 на 2,40, ткань сатин. Ткань очень хорошая. Знаете, ткань тоже бывает разная, но ткань реально очень хорошая. Далее, поехали. Комплект постельного белья с двухсторонним стеганым одеялом. Евро. Двуспалка евро. То есть нету отдельно двухспалки и евро. И двуспалка и евро это одна постель. Она подходит и на двушку кровать, и на евро кровать. Поэтому что входит в евро, то есть в двухспалку, что у нас входит? Здесь идет одеяло 2 на 2, 21, 2 наволочки 50 на 70, простыня идет 2,20 на 2,40, цена 2,500. Далее поехали. Полуторки. Комплекты постельного белья с двухсторонним стеганым одеялом. Одеяло одно 1,50 на 2, одна наволочка 50 на 70, простыня 1,50 на 2,20. Сатин, цена 2000. Расцветки у нас разные, друзья. Разные совершенно расцветки. Друзья, я вам показывала постель листиками. Вот как она смотрится. Зеленую постельку я вам показывала. Кстати, столики такие. Чай в постель у нас тоже есть в наличии в продаже. Постель, смотрите, тигровая. Тоже очень красиво смотрится. Вам Шанель постельку. Тоже смотрится очень красиво на кровати, чтобы вы обратили внимание. Полуторка. Кукла Лол. Кукла Лол постелька. Показываю. Принцесса.
Мокрый асфальт, постель. Как она в открытом виде. Она у нас есть и полуторка, есть и семейка. Чтобы вы могли посмотреть, как это смотрится. Чат, фиолетовую постельку я вам показывала. Помните, она у нас есть евро, она у нас есть полуторка. Смотрите, как она двухсторонняя, красиво смотрится. Одеяло тоже двухстороннее. Вот такая вот фиолетовая простыня. Очень красивый нежный комплект. Такую постельку я вам показала, помните, в закрытом виде, где я говорила, как будто квадратиками. Простыня и одеяло тоже. Вот так вот она смотрится, эта постель. Очень красивая. Тюльпанчик я вам показывала, вспомните, я говорила, полевые тюльпаны с зеленым тоже. Зеленая простынь. И будут сочетаться с листочками. И такие открытые полевые тюльпанчики. Они у нас есть и семейки, они у нас есть и евро. Очень красиво будет смотреться. Все, девчата, размер я вам сказала. Номер будет у меня в описании. И телеграм тоже. На телеграм переходите, туда тоже я закину все эти постели. Все, всем пока.